Западные санкции коснулись и медицинской сферы. В первую очередь все обеспокоены отсутствием лекарств. Хотя под санкциями фармкомпании не находятся, зарубежные компании сами принимают решение уйти с российского рынка. Грозит ли нам дефицит лекарственных препаратов и сможем ли мы заменить импортную продукцию? И что сейчас предпринимается, чтобы защитить рядовых граждан, пациентов? Об этом говорим сегодня в прямом эфире вечернего телецентра на телеканале БСТ. В студии специалисты разных отраслей медицины. У вас есть возможность напрямую задать вопрос. Телефон студии 2 925 985, код города Уфы 347. Звоните, у нас есть 50 минут для того, чтобы выслушать вас. И я представляю наших экспертов. Это Ирина Кононова, заместитель министра здравоохранения Республики Башкортостан. Вильтимир Булатов, заведующий кафедрой хирургии с курсом эндоскопии Института дополнительного профессионального образования Башкирского государственного медицинского университета, советник главы Республики Башкортостан по вопросам здравоохранения, профессор, доктор медицинских наук. А также Валерий Катаев, заведующий кафедрой фармации Института дополнительного профессионального образования БГМУ, доктор фармацевтических наук, профессор, председатель Ассоциации фармацевтических работников Республики Башкортостан. Добрый вечер, уважаемые гости. Но наверняка такой самый важный вопрос, самый популярный вопрос, который вам последние дни задают и ваши близкие, и ваши коллеги, и пациенты. Как санкции отразятся на медицине? Вот, Вильм Амилович, вот задают такой вопрос? Ну, не только задают, мы, в общем-то, видим и по социальным сетям, какая информация идет. Народ, естественно, переживает. Есть вот некоторые моменты, которые, наверное, иногда не только их сильно волнуют, и они думают о будущем. Поэтому вот эти вопросы, они возникают. И вот обращение есть, и правительству, руководству республики. Поэтому, в общем-то, наша передача как раз и она возникла, в общем-то, основание для этой передачи. Единственное, что я хотел сказать, что в настоящее время для населения Российской Федерации, для населения Республики Башкортостан оснований для вот таких серьезных переживаний нет. Вот почему? Вот эти вопросы обеспечения медикаментами населения России, у нас в республике, они находятся под контролем, под прямым контролем правительства Российской Федерации, Минздрава Российской Федерации, руководство нашей республики, правительство республики, Минздрав республики. И в этом, в общем-то, участвует и фармацевтическая компания, которая производит и реализует свою продукцию. И вы уже отметили, сектор здравоохранения не попал под санкции. То есть вот медикаменты, медицинские изделия и оборудование, они в настоящее время не находятся под санкцией. И можно сказать, что на сегодня ситуация она стабильная по обеспечению. А то, что вот возник этот ажиотаж, это вот народ начал покупать запасом лекарства, возникли где-то вот очереди. Ну, это как бы обычная ситуация при кризисах, которая бывает. Ведь кроме медикаментов народ покупает и другие продукты. Продукты питания, там, для домашнего хозяйства с запасом прок. Ну, а так оснований вот для серьезных переживаний населения нет. На сегодня вот созданы запасы медикаментов и субстанций для производства, для отечественного фармпроизводства, по крайней мере, по препаратам жизненно необходимых и важнейших препаратов, ЖНВЛ, это 808 наименований, запасы на сегодня на целый год у нас. На целый год один. Да, обеспечены. Поэтому сказать, что вот завтра будет ситуация совершенно другая, там какая-то катастрофическая, для этого оснований совершенно нет. Поэтому, я думаю, многим надо успокоиться. Тем более, покупать лекарства, это вообще-то неправильно. Так, Ирина Александровна, вот, а какие меры предпринимаются Минздравом на сегодняшний день? Ну, главное, наверное, конечно, успокоить пациентов, успокоить коллег. Что еще? Ну, мы говорим о разных рынках.
то, что видят наши пациенты в аптеках, это розница. То есть там немножко механизм такой более динамичный, небольшие партии, там может меняться как-то цена, и в основном народ как бы беспокоится о том, что вдруг цена вырастет, да, или вдруг что-то изменится. Вот о чем сказал Вильям Амилович, на препараты перечня жизненно необходимых цена не вырастет. То есть это как раз перечень, где зафиксирована цена. А если вот наблюдать вот это повышение цены, куда можно обратиться, пожаловаться? Мониторинг и контроль цен осуществляет Росздравнадзор, и в Республике Башкортостан это Государственный комитет по тарифам. То есть это их полномочия. У нас есть телефонный звонок. Добрый вечер, слушаем вас. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Валентина Николаевна, я из города Стерлитамака. У меня сын инвалид второй группы, у него эпилепсия, он в психушке стоит на учете. Мы уже с декабря месяца, даже с конца ноября, не можем найти нигде лекарства Финлипсин Ретард 400 и Финлипсин 200. Без этого у него начинаются приступы, и он прям вот падает плашмя. Спасибо, Валентина Николаевна. Ирина Вячеславовна, таких вопросов, наверное, очень много. И не только вот этот препарат. Вот как быть людям? Ну, я, во-первых, хочу напомнить, что инвалиды второй группы, инвалиды третьей группы имеют право на 50% льготу и по некоторым заболеваниям на бесплатное обеспечение. Вот эпилепсия как раз включена в перечень региональный. Но нет перечень препаратов. На бесплатное обеспечение. Нет препарата конкретного торгового наименования, которое назвала наша телезрительница. Если можно, мы же телефон потом найдем, да, и Я думаю, что вот с таким вопросом к вам могут обратиться и другие. Но здесь конкретный препарат, конкретная ситуация. Конкретный препарат имеет торговое наименование и международно непатентованное. Вот по международному непатентованному у нас есть выбор. И то, о чем, опять же, говорил Вильям Амилович, я сейчас переведу, может быть, на чиновничий язык, да, с простого. Но у нас на одно международно непатентованное есть выбор и зарубежных, и российского производства. И они биоэквивалентны. Как бы не нравилось это слово нашим жителям, но тем не менее мы на протяжении 3 последних лет расширяем перечень ЖНВЛП в стране, и мы производим, локализуем и производим. У нас есть субстанции, такие же, как мировые субстанции, такое же качество производства подтвержденное. Мы сейчас взаимодействуем, знаете, сейчас нет локализованного только в одной стране какого-то производства. Например, субстанция индийская, контроль качества может быть израильский или европейский, упаковка и выпускающий контроль качества может быть российский. Вот эта глобализация производства позволяет нам спокойно смотреть как бы в будущее. Нас никто не ограничит этот рынок. Валерий Алексеевич, если уж наша беседа коснулась именно фарминдустрии, таких лекарственных препаратов, то есть люди переживают, конечно, за то, что их не будет. Вот вы готовите студентов, будущих фармацевтов. Каким-то образом в связи с происходящей ситуацией будет меняться, я не знаю, методика преподавания? Или на что будете вот свое внимание направлять? Ситуация здесь буквально такова. Не только будем готовить, но уже сейчас есть определенные программы для подготовки специалистов именно конкретно для фармацевтической отрасли. То есть есть программа специалитета, есть программа магистратуры. Это специалисты исключительно для фармацевтической промышленности. Это специалисты в области синтеза получения, специалисты в области контроля. И у нас, кстати, в медицинском университете есть такие программы подготовки магистратуры специалистов именно в этом направлении. Отдельно хотел бы я сказать еще и то, что Ирина Вячеславовна полностью права. Ситуация такова. Глобализация рынка, 80% рынка по субстанциям это Китай и Индия. И поверьте, эти же субстанции используются в основе лекарственных препаратов и в Российской Федерации, в Израиле, в Соединенных Штатах Америки, в Германии и так далее. То есть речь идет о том, что международные патентованные названия дают право использовать данную субстанцию совершенного качества, не имеет значения, где оно произведено, потому что само производство в рамках надлежащей практики осуществляется под соответствующим единым, в общем-то, контролем, с едиными требованиями по качеству лекарственных препаратов. Ну вот конкретно вот нашей телезрительнице что нужно делать? Нужно обратиться в медучреждение для того, чтобы назначили другой препарат? Вот сейчас, Валентина Николаевна, ничего не надо делать, мы найдем ее телефон и свяжемся с ней сами, если про конкретного нашего сейчас телезрителя. А в принципе надо обратиться в медицинскую организацию,
к врачу и проговорить возможности замены лекарственного препарата, если временно он отсутствует или есть стойкая дефектура. Мы же не исключаем ситуации, когда препарата на рынке нет. Меняются подходы, меняются схемы, бывают невыгодные цены. Это все существует и вне кризиса угроз санкционного давления, и вне кризиса ковида. Вы помните, тоже был ажиотаж, когда скупались все там противовирусные препараты. Так вот, замена схемы лечения, то есть изменение схемы лечения, подбор дозировок препаратов. Есть современные сейчас препараты. Фенлепсин достаточно долго на рынке существует, он такой традиционный для лечения эпилепсии, но есть и новые сейчас препараты, которые появляются и есть в наличии. Поэтому врач должен выбрать препарат, но и в случае эпилепсии, конечно, подобрать и понаблюдать пациента, как мы говорим, титруя дозу, да, меняя дозу, постепенно наращивая нужную клиническую дозу. Юрий Мамилович, а вот из вашего опыта, вот сейчас на что нужно направить основное внимание? Вот в системе здравоохранения что нужно делать? Вот я просто хотел добавить, но какие-то задержки, они возможны, препаратов. Ведь сейчас в связи с санкциями, в любом случае, это же не касается только здравоохранения, нарушена логистика, логистические связи нарушены. Пока идет, как бы, ищем оптимальные пути доставки. Но лекарства-то нужны здесь и сейчас. Нет, подождите. Но в любом случае, вот самолету невозможно на сегодня, да? Ищут другие пути, через третьи страны, или там другие пути доставки. Это первый вот момент, который потребует какое-то время. Но это все как бы восстановится. Второй момент – это колебания курса. Курса доллара, евро. Это тоже требует определенной работы. Это прайсы надо менять, там другие там нюансы есть. То есть это как бы все это будет решено. И, третье, есть у нас отечественные препараты, которые могут заменить эти импортные препараты. Вот, понятно, что многие больные привыкают, они получали, но они такие же эффективные. У них же субстанция одна, но название другое. Но почему-то назначали другой, Ирина Вячеславовна, почему? По разным причинам. Есть сейчас в Российской Федерации прошла реформа административная, и есть сейчас ограничения взаимодействия медицинских работников и представителей фармацевтических компаний. Это же тоже не от хорошей жизни было сделано, потому что это способ продвижения товара на рынке. И можно управлять пациентами, продвигая товар на рынке. Мы сейчас взаимодействуем с фармацевтическими компаниями, с производителями, не с поставщиками, именно на предмет подтверждения того, что они остаются на рынке, что они не меняют тактику, они не меняют таможенное регулирование. У них все в порядке с логистикой. У них есть остатки на складах. Вот вы спросили, что важно сделать. Вот для нас важно сейчас рассчитать прогноз потребностей и сказать, что да, этих препаратов у нас, допустим, на год, этих на 2, и сейчас там на 3 и так далее. И сейчас производители нам пишут письма по тем контрактам, которые у нас уже заключены, по тем контрактам, которые сейчас еще размещены и дозакупаются препараты на текущий год и с переходом на первый квартал следующего года. У нас как раз и Минздрав России, и Росздравнадзор, и внутри республики мы сейчас бесконечно прогнозируем, пересчитываем, пересматриваем варианты, когда мы можем сказать, что да, мы работаем стабильно. И эта работа, она не будет остановлена. То есть пройдет какое-то время, мы опять пройдет полгода, мы опять будем смотреть свои остатки, опять прогнозировать расходы и так далее, прогнозировать закупки. Вот это сейчас очень большое занимает время и внимание как раз рассчитать и сказать, что да, нам этого хватает. Вот абсолютно точно нам хватает по сахарному диабету, по бронхиальной астме, по болезням системы кровообращения на год, то, что у нас должно быть, и теперь уже на 2 года мы дозакупаем препараты обеспечения пациентов после инфаркта. Где есть вот какой-то такой момент, о котором нужно беспокоиться? В каком направлении? Нужно беспокоиться о тех препаратах, у которых одно международное непатентованное и одно торговое наименование, которое зарегистрировано на территории Российской Федерации. Но это какие заболевания? Это во всех практически заболеваниях есть спектр выбора препарата. Нет
Сейчас нет уникальной схемы, только это и больше ничего. Всегда есть сейчас у доктора выбор, выбрать схему одну, вторую, третью, поменять, скомбинировать эти препараты и так далее. И я хочу еще обратить внимание на то, что все-таки лекарства, хоть панацея, да, но это не панацея для лечения заболеваний. Многие вещи можно нивелировать, ну, то есть убрать и скорректировать, и в том числе снижая там, дозу лекарственных препаратов, здоровым образом жизни. Не надо нервничать, тогда не надо будет пить таблетки или там... Ну да, фитотерапия сейчас будет наверняка Ну, вспоминаться. нетрадиционные методы, физические методы воздействия и так далее. То есть сейчас, чем меньше мы переживаем и паникуем, тем меньше лекарств нам понадобится в будущем. Это абсолютно Да, и я точно. думаю, что вот такой оптимизм тоже, мне кажется, такой оздоровляющий эффект тоже внесет. Вот, Валерий Алексеевич, о программе развития фарминдустрии. Вот вы говорите, у нас есть несколько программ. Да, в Российской Федерации достаточно интересное направление исторически. Где-то в 2009 году первая программа развития медицинской фармацевтической промышленности, федеральная целевая программа до 2020 года. И программа ставила основные цели. Первое – это оснащение фармацевтической отрасли соответствующим необходимым оборудованием для производства тех или иных лекарственных форм и так далее, субстанций. Второе – это обучение специалистов, о котором мы отчасти уже говорили. И третье – это импортозамещение. Это возможность производства на территории Российской Федерации лекарственных препаратов, так называемых дженериков. То есть они где-то применялись, использовались достаточно давно, и мы теперь уже их можем реализовать и производить на территории Российской Федерации. Эта программа была выполнена. Еще одна из задач этой программы было импортозамещение. Причем импортозамещение в рамках создания инновационных лекарственных препаратов. Но здесь есть вопросы к этой программе. И понимая, что программа уже закончила, основные вопросы были выполнены, достигнуты определенные цели и так далее, правительство Российской Федерации принимает следующую программу развития медицинской и фармацевтической промышленности уже до 2030 года, где четко прописывает это направление разработки инновационных лекарственных препаратов. Вот мы сегодня говорили уже достаточно много о фармацевтических субстанциях, они называются активные фармацевтические субстанции. Это действительно очень важная составляющая всего фармацевтической основы. Почему? Потому что из данных субстанций производятся лекарственные препараты. Программа «Фарма-2020» решила очень важную проблему, как мне кажется, опять же, еще хочу об этом сказать, насытила достаточно качественным промышленным оборудованием фармацевтическую промышленность Российской Федерации. И сейчас у нас ситуация такова, что произвести на территории Российской Федерации мы можем практически любой лекарственный препарат. Основная проблема здесь – это фармацевтическая субстанция. Вот у нас основная проблема. И в дальнейшем идет сейчас направление, инновационное такое направление, связанное именно с разработкой фармацевтических субстанций. И здесь ситуация. Сейчас мы говорим о зависимости нашего фармацевтического рынка, в том числе от импорта. Действительно, есть лекарственные препараты, которые производятся только там и так далее. Но я хочу привести пример Китайской Народной Республики, которая за последние 3 года довела количество лекарственных препаратов собственного производства практически до 90%. То есть мы сейчас можем говорить о том, что Китай и Индия производят активные фармацевтические субстанции. Понятно, что у нас, наверное, будем говорить о том, что с этим проблемы не будут. Но нам надо разрабатывать и свои фармацевтические субстанции, активные фармацевтические субстанции, чтобы быть совершенно независимыми в этой части. То есть сегодня у нас зависимость от одного направления, завтра может быть другое. Поэтому очень важно именно в рамках данных программ иметь возможность разработки инновационных лекарственных препаратов. И за этим реально будущее. А то, что касается огромной группы препаратов различных, фармацевтических, у нас достаточно и ресурсов, достаточно химических веществ, из которых в последующем можно получить данные лекарственные препараты. Еще раз хочу сказать о том, что в Российской Федерации сейчас кто достаточно давно работает и в фармацевтической отрасли, использует лекарственные препараты, наверное, подтвердит мой тезис о том, что в 2000-х годах была ситуация, когда на рынке было примерно 80%, 75-80% по статистике, это импортные лекарственные препараты. Отечественных практически не было. Сейчас мы уже говорим о том, что отечественных препаратов где-то 50%. Понятно, это упаковки, есть разные категории учета у этой упаковки, это стоимость и так далее. Но можно говорить о том, что уже 50%. То есть, в принципе, это достаточно хороший показатель о том, что фармацевтическая промышленность достаточно защищена, имеет
имеет определенный ресурс и выполняет те основные функции, для чего она и создана. Это производство лекарственных препаратов, это препаратов для лечения, для ухода. Но здесь, кроме всего прочего, еще и медицинская промышленность также имеет свой путь развития. Вот что касается медицинской промышленности, то есть с препаратами понятно, с лекарствами, я надеюсь, какое-то слово успокоения для наших зрителей вы сказали. Вот, Вильма Милч, такого количества санкций не было никогда. Как вы думаете, вот какие меры сейчас нужно предпринимать здравоохранению страны? Таких санкций никогда не было. Вот на сегодня против России приведено 5500 санкций. Это больше, чем против Ирана, там, Сирии, Корейской Народно-Демократической Республики. Но в этой ситуации, конечно, достаточно сложно будет. Но в любом случае мы просто вынуждены развивать собственную промышленность. Вот что нужно делать в первую очередь? Вот, значит, в сфере здравоохранения. Должна быть налажена система. У нас ведь очень много учеными получено молекул. Ну, допустим, вот только Институт химии, сколько там имеет? Порядка, наверное, 15, да? 15 молекул. Но их надо довести до препарата. Надо пройти этапы экспериментальные, потом 2 стадии клинических исследований, потом получить субстанцию, а потом наладить производство. Вот эти этапы, они, к сожалению, плохо реализуются. Как вы думаете, сейчас идей очень много. Ускорение придастся всему этому? Ну, у нас, во-первых, варианта нет. Потом мы про это говорим уже начиная с 2014 года. Ведь в 2014 году уже были введены санкции. Это же не 24 февраля это возникло. До этого уже было. Ну, я хочу сказать, что кое-что делается. Вот субстанции, когда-то мы там 100%, так скажем, получали из-за границы, по некоторым позициям на сегодня, вот это число уменьшилось до 8%, по некоторым позициям до 40%. То есть мы у себя уже производим. Это стимул будет для развития собственной фармпромышленности. Какая-то польза будет от этих санкций. Елена Вячеславовна, вот у нас есть предприятия, которые производят лекарственные препараты. И вот Ради Фаритович в социальных сетях даже рассказал о предприятии, которое изготавливает мебель медицинскую. Вообще у нас много предприятий, которые кто... И, мне кажется, обеспечивает даже весь мир, наверное, своими изобретениями, своими материалами. Вы знаете, вот вы хорошо сказали про мебель, а я, честно говоря, думала, что мы немножечко про медизделия сейчас проговорим. Ну, в общем, можно, конечно, обо всем. Да, про расходные материалы, про лабораторный пластик, про собственные протезы, да, про собственные... То есть где мы еще там видим риски, да, это вот как раз высокие технологии в медицине, в здравоохранении, там, где уникальные расходные материалы. И если помните, в 90-е годы была такая конверсия, когда военные предприятия переводили на производство товаров общего, или как там тогда говорилось, потребления. Да? Вот сейчас перед каждым предприятием, что бы оно ни производило в промышленных масштабах, есть... ну, будем говорить, это открыт путь развития. Да? И, может быть, для кого-то это вынужденная смена будет вектора, для кого-то, наоборот, это какой-то новый рынок. Но практически перед каждым есть возможность конверсии. И конверсии и в медицинскую промышленность, и в околомедицинскую. Да? Мы говорим о мебели, мы говорим вот о госпитале мы открыли. Да? Это вообще наше ноу-хау. И сейчас это востребованная история, когда совместилась строительные технологии и требования там, медицинские, да? Требования времени к оказанию медицинской помощи и так далее. Сейчас идет речь о том, что невозможно закрыться или локализоваться внутри страны. Вот внутри страны, наоборот, должны, на мой взгляд, сейчас сформироваться вот эти связи между регионами, где полный цикл, закрытый цикл производства. Ведь сейчас на самом деле
есть 3 реакции, да, бежать, нападать или прикинуться мертвым. Но есть такая в природе история и поговорка. Вот сейчас ни в коем случае нельзя прикидываться, да. В общем, сейчас нужно надо бежать. активно брать рынок, да, всячески пытаться заместить. Сейчас есть возможность заместить эту нишу собственным производством. И мощности у нас достаточно много, и в республике пластика, и стройка, и все что угодно. Ну, как говорят, что санкции дают нам новые возможности, но при всем при этом, конечно, особенно переживают те, кто страдает онкологическими заболеваниями. Об этом мы поговорим сразу после рекламы. Лечение в условиях санкций обсуждаем сегодня в вечернем телецентре. К нам присоединился Камиль Ганцев, председатель профильной комиссии Общественной палаты Республики Башкортостан по здравоохранению, врач-онколог, профессор, доктор медицинских наук. Наверное, такой вопрос основной к вам по поводу плановых операций, экстренных операций. Насколько вот их сейчас будет сложнее делать? То есть вот трансплантация, имплантация. Добрый вечер. Мое ощущение, что события, которые происходят на нашей планете, они пока, слава богу, не оказывают на нас отрицательного действия. Да? Вчера, сегодня, завтра все, что запланировано, будет производиться и будет делаться в необходимом, установленном по закону, объеме. Вот это пока насколько может продлиться? Жизнь научила не загадывать очень далеко. Я знаю, что та же самая ковидная история, которая началась пару лет назад, она немножко мобилизировала нашу всю систему здравоохранения, обеспечение лекарственными препаратами, обеспечение инструментарием. И мы сейчас уже немножко совсем другие. И в каком-то смысле ковид нас подготовил к новым испытаниям. И сейчас я почти уверен, что мы пройдем и это испытание с высоко поднятой головой. Это значит, что наши пациенты, среди которых есть разные люди, они все получат помощь в необходимом объеме. Наверное, какие-то моменты могут быть, потому что не все запчасти какие-то будут, но да, очень много взаимозаменяемых моментов. Вот очень часто же говорят, что вот для КТ не будет расходников, что их уже нет. МРТ, то есть все это доставлялось откуда-то. Вы знаете, спасибо большое нашему Минздраву, да, я как бы без лишних этих скажу, но у нас сейчас столько аппаратов КТ и МРТ закуплено, да, проведена такая огромная работа. Я когда начинал работать молодым врачом, у нас был один КТ-аппарат, да, и с него пылинки сдували, да, все ходили на цыпочках мимо него. Сейчас КТ и МРТ стали как бы рутинным вариантом. Как фонендоскоп уже, да? Согласитесь, что и КТ, и МРТ, они сейчас практически есть во многих уже районных центрах, да. Один ПЭТ у нас единственный как бы на территории Башкирии. А КТ и МРТ проблем быть не должно, поэтому что-то всегда можно взаимозаменить. Что касается вашей работы в общественной палате, будете ли вы как-то выстраивать взаимодействие с пациентами, с жителями республики, если у них какие-то будут жалобы, предложения? Общественная палата, она создана для того, чтобы... общественная палата – это как бы немножко совесть нашего общества. И если где-то возникает какой-то конфликт, да, то, обращаясь в общественную палату, наши граждане нашей республики, они обращаются, грубо говоря, к совести. И совесть уже пытается рассудить, кто прав, кто не прав. Все обращения, которые к нам фиксируются, мы по ним работаем. Большинство обращений, они носят мелкий бытовой характер, там очередь подвинуть и прочее, прочее, прочее. Конечно, каких-то глобальных вопросов пока перед нами не ставят. И это является также косвенным признаком того, что работа, да, маршрутизация, логистика наших пациентов, она, в принципе, выстроена очень хорошо. Да? Идеально при жизни, наверное, не бывает. Всегда кто-нибудь заболеет, кто-нибудь что-нибудь произойдет. Но у нас это очень выстроено хорошо. Поэтому каких-то таких проблем нету. Слава богу, не только проблем нет, но еще у нас есть чем гордиться. У нас в экстренные сроки строятся даже и ковид-госпитали, которые в случае, если мы победим ковид, можно переоборудовать в обычную больницу. Давайте посмотрим сюжет, который подготовили мои коллеги, и продолжим разговор.
Сначала в центре республики, потом на юге, и вот уже на западе региона расцветает еще один курай. Именно форма этого цветка, являющегося одним из основных символов Башкортостана, была взята за основу проекта клиника диагностических инфекционных центров. Обращаясь к медицинскому сообществу, хочу сказать, что мы с вами договорились, когда входили в пандемию 2 года назад. Через, получается, 4 дня будет практически дата отсчета начала. Помните, 18 марта мы подписали указ о повышенной готовности и поехало. Вот 2 года мы уже боремся с этой коварной болезнью. Но мы договорились, что из этой ситуации будем выходить еще сильнее, еще более модернизированно. И у нас это пока получается. 4 лечебных отделения, реанимация, приемный покой, клиника, диагностическая лаборатория, 7 корпусов, объединенных в одно соцветие. Общая площадь помещений 9000 квадратных метров. Открытие 3-го по счету ковид-госпиталя в регионе позволит значительно повысить качество оказания медицинской помощи. Об этом сказал в своем видеоприветствии в связи с открытием объекта министр здравоохранения России. Это пример высочайшего стандарта проектирования подобных медучреждений. В дальнейшем новый корпус будет приспособлен и для лечения других инфекционных заболеваний, в том числе особо опасных, и станет важным элементом обновленной инфекционной службы. И отдельные слова я хотел бы сказать благодарности руководству региона. Вы делаете все во благо жителей Башкирии. Спасибо вам большое. В Башкортостане в целом делается очень много позитивного в сфере здравоохранения. С таких слов начал свое видеообращение к коллегам Дмитрий Хубезов. Председатель Комитета Государственной Думы России по охране здоровья недавно приезжал в нашу республику и является одним из тех, кто как раз давал старт строительству 2 инфекционных госпиталей в Сибае и Туймазах. Сейчас парламентарий и одновременно врач находится на территории Луганской Народной Республики, где плечом к плечу с башкирскими хирургами спасает жизни. Сегодня, стоя здесь, в республиканской больнице города Луганска, я хочу поблагодарить, Радий Фаритович, лично вас, Максима Васильевича Забелина. Уже 2 группы докторов вы прислали сюда, на эту многострадальную землю. Ребята, огонь, включились в работу, оказывают помощь раненым, пострадавшим в ходе боевых действий, нашим ребятам, оказывают помощь плановым пациентам. Спасибо за это огромное. И вы самая боевая республика. Ковид-госпиталь в Туймазах – это 50 боксов, 10 из которых реанимационные. В штатном режиме больница рассчитана на 50 коек. Предусмотрена возможность дополнительного размещения 200 коек. А в случае чрезвычайной ситуации до 230 мест со 100% подключением к кислороду. Это система мельцеровских боксов, когда у каждой палаты есть отдельный вход с улицы, санузел, это так называемый шлюз для персонала. Это позволяет разделить воздушные среды условно чистого коридора и зоны, где находятся пациенты. Вход больным сюда запрещен. Строя каждый следующий госпиталь, учитывая предыдущие недостатки, в проект вносились определенные коррективы, отметил, общаясь с журналистами, глава республики. По просьбе врачей увеличили реанимационные палаты для размещения большего количества коек. Также убрали под крышу все коммуникации, что позволит в случае необходимости ремонта не отвлекать от работы медицинский персонал. Я считаю, что работа на самом деле проделана очень хорошая, очень хорошая. Во-первых, быстро, во-вторых, качественно. Мы все сроки выдержали, за это спасибо большое нашим строителям. Ну, я самое главное хочу сказать. Сейчас это, соответственно, инфекционный госпиталь. Коронавирус уйдет, это будет хорошая многопрофильная больница. Обслуживает 2 города, 7 районов, хорошее оборудование, КТ стоит, УЗИ хороший, суперсовременный УЗИ, которого не было еще в Тумазинском районе, рентген-аппараты. Поэтому это в целом такая хорошая помощь нашим жителям, для того, чтобы они получали доступную, качественную медицинскую помощь. Ну и прямо сейчас с нами на связи главный врач Туймазинской городской и центральной больницы Забир Гиздатуллин. Забир Саримович, рады приветствовать вас в нашей студии. Добрый вечер, уважаемые телезрители, добрый вечер, уважаемая студия. Поздравляем вас с открытием в Туймазах такой прекрасной больницы. Скажите, пожалуйста, вот с 20 числа, да, ждете первых пациентов? Уже есть возможность принимать их? Да. Ну, во-первых, пользуясь случаем, хочу поблагодарить, выразить особые слова благодарности главе Республики Башкортостан Радию Фаритовичу Хабирову, премьер-министру Республики
Башкортостан, Андрею Геннадьевичу Назарову, заместителю премьер-министра правительства, министру здравоохранения Республики Башкортостан Максиму Васильевичу Забелину за реализацию уникального проекта и открытие современного клинико-диагностического центра в городе Туймазы. Это важное событие для нашего района и большой подарок жителям западной зоны нашей республики и медицинским работникам. И также... Вот мы сегодня говорим о санкциях. И вот что касается этого вопроса, как вы считаете, вот насколько на работе клиники может отразиться? Ну, в данный момент не ощущаем пока. Но в конце 2021 года, как уже Ирина Вячеславовна сказала, мы полностью закупили лекарства, расходный материал, средства индивидуальной защиты на 2022 год. Подписаны контракты, мы полностью за этот год получили все лекарства, расходку, все и средства индивидуальной защиты. У нас пока таких проблем, вопросов нету. Замечательно. Что касается того, если мы победим ковид, к чему мы все стремимся, сложно ли будет переоборудовать госпиталь под обычное лечебное учреждение, под обычную больницу, где может быть и роддом, и терапевтическое отделение, и хирургия? Конечно, несложно. После окончания пандемии госпиталь будет переведен в статус современной многопрофильной стационара. Там несколько стационарных отделений будет открыто. В первую очередь это инфекционное отделение для западной зоны нашей республики, для Октябрьской зоны, Октябрьского округа, отделение терапии, кардиологии и педиатрии. Спасибо огромное, Забир Саримович. Я напомню, что на связи с нами был главный врач новой Туймазинской городской центральной больницы. Ирина Вячеславовна, я бы хотела обратиться по поводу того, что вот есть ведь стройки, которые сейчас уже ведутся в других городах республики. Какие больницы ждем на подходе? Мы ждем, Сибай, да, уже на слуху, и мы сегодня посмотрели, мы ждем Сибай, мы ждем 2 поликлиники, мы ждем кардиоцентр. Это важно, и мы ждем гематологический детский центр онкологии, гематологии. Это возвращаясь в тему онкологии и что нас ждет впереди. Камиль Шамильевич, а что касается вот первичного звена, вот вы как молодой доктор, как считаете, не станет ли вот это звено самым основным в качестве профилактики? То есть вот как будет меняться здравоохранение в связи с санкциями, в связи с происходящими ситуациями? Ну, поймите правильно, первичное звено, оно вообще изначально было для того, чтобы работать на передовой. Когда был активный ковид, мы говорили, что это передовая войны с ковидом. Да? Сейчас первичное звено будет ориентироваться на другие проблемы, которые никуда не делись. И будут, я думаю, уверен, хорошо и правильно представлять медицинскую общественность как бы при первой встрече населения. Конечно, работа нервная, да, у первичного звена. Конечно, работы много. Это было, это есть. Сейчас ковид немножко схлынет, и будет им всем полегче, все выдохнут. И я думаю, что спокойно перейдут к обычной плановой работе. Что такое первичное звено? Там особо высокотехнологичных моментов каких-то нету, поэтому, наверное, санкции на это уж точно не повлияют. На желание наших участковых терапевтов, узких специалистов общаться с нашими людьми, какие там, по сути, санкции? Лишь бы свет был, да, в помещениях тепло. Фонендоскоп, он не требует импортозамещения большого. Я думаю, что не будет никаких проблем. Вильям Амилович, как вы думаете, ухудшится качество оказания медицинской помощи или, наоборот, улучшится в связи с тем, что, как Ирина Вячеславовна говорит, мы будем теперь бежать? Однозначно можно сказать, что качество, конечно, не ухудшится. Потому что найдем любые варианты для решения, чтобы компенсировать вот те недостатки, которые будут ограничены санкциями. Это первое. Второе, мы почувствуем еще большую ответственность теперь. Большую ответственность. Мы станем еще лучшими врачами. Ведь когда есть ограничения, всегда человек становится более изобретательным, более серьезным, более вдумчивым. Я думаю, качество в любом случае не пострадает.
Вот о чем вы сказали, очень серьезный вопрос поставили, перевести медико-санитарную помощь. Это ведь ГЕС-программа, это обозначено в приоритетном национальном проекте здравоохранения. Есть, поручение было президента страны в прошлом году, несмотря на пандемию, все-таки вот на этот раздел обратить очень серьезное внимание. Вот Камиль Шамильевич, он вот онколог. Онкологи сами по себе не могут, например, решить, я как пример, проблему онкологии. Все это начинается с первичного звена. От фельдшера, дальше участкового врача, ведь больной же туда идет вначале. Поэтому вот на этот момент теперь обращается очень серьезное внимание, это правильно. И мы это почувствовали, когда началась пандемия. Вот на этот раздел надо обратить очень серьезное внимание. Это самый серьезный, самый ответственный и самый высокооплачиваемый врачом должен быть участковый врач. Прекрасно. Мне кажется, я поддерживаю ваши слова. Ирина Вячеславовна, от наших телезрителей вопрос к вам. Мы хотели его тоже затронуть по поводу льготных лекарств. Добрый вечер, слушаем вас. Добрый вечер. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Гузель. Я болею ревматоидным артритом и на инвалидности нахожусь. И вот уже 2 месяца у меня нету препаратов. И вот теперь меня тоже волнует, будет ли поставка препарата. Конечно, они все импортные, мы все понимаем ситуацию в стране. Но хочется какого-то уразумительного ответа услышать. Спасибо, Гузель. Но я думаю, что аналог даже какой-то хотелось бы получить. И вот что касается льготных лекарств, останутся ли эти льготы? И как вообще Минздрав, есть какие-то сложности с повышением цен? С последнего начну. Льготы не меняется, хотя мы говорили сегодня о стратегии развития лекарственной стратегии, так скажу, до 30-го года, и там предусмотрена все-таки реформа льготного лекарственного обеспечения. Но пока по какому пути идет, то есть пока стратегически мы договорились на уровне Российской Федерации о том, что пациент должен обеспечиваться по заболеванию. То есть должен получить набор лекарственных препаратов в первую очередь не потому, что у него какая-то льгота или социальный статус или что-то еще, а ключевой он должен по тому заболеванию, которым он страдает, получить полный или какой-то частичный набор, и компенсировать возможно финансовые составляющие тоже в виде мер социальной поддержки. Про монетизацию, в большей степени мы сейчас говорим. Возможности монетизации этой льготы, если не требует, например, заболевания. Что касается ревматоидного артрита, то это, вероятно, препараты моноклональные антитела. Большинство из них в ковид применялись для лечения цитокинового шторма, и мы видели относительную дефектуру, и, к сожалению, один препарат, тоцилизумаб, он пока остается в дефектуре в 2 дозировках. Но, тем не менее, уже появились формы, другие, подкожные и так далее, то есть и другие дозировки, другие схемы. Сейчас закончились практически все закупки на этот год, буквально неделя или 2, когда начнутся поставки, и мы берем у производителей поставки сразу наперед. То есть мы в льготе как раз можем позволить себе оплатить все деньги сразу и забрать все лекарственные препараты сразу на год, чтобы не ждать какой-то относительной дефектуры. То есть это одна из мер, на которую мы тоже пойдем. Опять же, я прошу студию оставить телефоны, мы просто персонально свяжемся и определимся, что делать. Если нет препарата, поменяем схему. Вот такой вариант тоже мы рассматриваем. Валерий Алексеевич, к вам, конечно, вопрос по препаратам, но, может быть, такой тоже взгляд специалиста. Вот кто-то из врачей говорит о том, что будет спрос, если на препараты, будет и предложение. То есть вообще никаких санкций бояться не надо. Мобилизация медицинского сообщества в чем должна быть, на ваш взгляд? Чтобы сейчас нам организовать эти гуманитарные коридоры или коридоры, по которым к нам будут доставляться необходимые и медикаменты, и расходные материалы какие-то для оборудования медицинского, или все-таки на импортозамещение, то есть давайте сами с усами развивать собственную науку, собственное производство? Здесь необходимо все-таки говорить о нескольких этапах. Наверное, если мы хотим что-то быстро получить, заместить на нашем рынке некие лекарственные препараты и так далее, это направление работы правительства Российской Федерации. Мы уже в перерыве обсуждали ситуацию, когда
уже сейчас есть определенные льготы поставщикам лекарственных препаратов. Чтобы вы понимали, в Российской Федерации могут быть использованы только зарегистрированные лекарственные препараты. Но правительство, понимая сложность и процедуры регистрации, это не делается в 1, 2, 3 дня, и понимает ситуацию сложности с поставками лекарственных препаратов. Если появляется даже зарубежная компания, которая готова поставлять лекарственные препараты в Российскую Федерацию, которая не подписала определенные санкции в отношении Российской Федерации, они имеют право поставлять лекарственный препарат, в том числе и в оригинальной упаковке. Что это такое? Причем, чтобы вы понимали, эта упаковка производства может быть даже с содержанием определенных надписей на языке той страны, где лекарственные препараты производятся. Но здесь будут рассмотрены ситуации, когда будут лекарственные препараты переупакованы, и они будут быстрее подходить на лекарственный рынок. Это первое. То есть решаем проблему именно сейчас очень быстрой поставки. А второе – это дальнейшее развитие научных, инновационных лекарственных препаратов. Отдельно я хотел бы еще прокомментировать ситуацию. Поймите, если сейчас возникнет проблема на любом рынке, потребность увеличится, я не знаю, на треть, наполовину. Но что произойдет? Перестанет, Вильмаминц тоже об этом говорил, исчезнет, да, продукция. И чтобы вы понимали, что касается конкретно лекарственных препаратов, опять же, уважаемые телезрители, всем хотелось бы сказать, что первое, лекарственные препараты имеют определенные сроки годности. То есть запастись на определенное количество времени достаточно сложно. Второе, лекарственные препараты при тех или иных заболеваниях вполне возможно, Ирина Вячеславовна об этом говорит, о том, что могут быть определенные замены. Замена, в том числе увеличение дозировки, появляются какие-то побочные эффекты у больного, которые появляются в результате препарата, и запастить. Дальше нельзя его применять. Первое. Второе. Да, и так далее. То есть запасаться лекарственными препаратами не стоит, потому что это дополнительная нагрузка, в том числе и на аптечные сети, да, которые сейчас пытаются обеспечить тот ассортимент. Понятно, что у них количества не такие большие. Да, поэтому здесь очень важно, если есть такая возможность, набраться терпения. Все с лекарственными препаратами, надеюсь, у нас будет достаточно неплохо. Ну, вот, завершая наш сегодняшний эфир, осталось всего 2,5 минуты. Хотелось бы задать один такой вопрос. Политика и медицина. Хотелось бы, чтобы эти две вещи не пересекались. Научное сообщество мировое, оно очень сильное. Вот эти международные конференции, когда врачи приезжали к нам для того, чтобы научиться чему-то, когда наши специалисты ездили для каких-то исследований. Как вы думаете, вот эта ситуация как будет дальше развиваться? Врачебное сообщество всегда было солидарно в вопросах гуманизма. Это вот в отношении оказания медицинской помощи. Я помню, в свое время академик Евгений Иванович Чазов создал Всемирное общество. Там врачи против войны, врачи за мир и так далее. Ну, мы в любом случае, врачи, будем выполнять свою работу. Ведь клятве Гиппократа там не написано. Мы оказываем помощь всем. Всем. Без учета национальности, религии, другие нюансы. То есть мы пострадавшим всегда окажем медицинскую помощь. А вопросы, которые приняты на нашей стране о выполнении специальной операции, ну, это решение президента нашей страны. Ну, скорее всего, это вопрос решится окончательно, поставленные цели будут решены, и вот те задачи, которые поставлены перед этой операцией, я думаю, они будут выполнены. И тогда мы вернемся к уже мирной, спокойной жизни. Тогда будем сотрудничать уже во всем мире тогда уже так. И на конференцию будем ездить, ограничений не будет, пока в настоящее время есть некоторые ограничения. И будем общаться со своими коллегами. Ну, то есть работа не будет останавливаться? Нет, конечно, она несколько напряженная будет, но она будет идти также творчески и активно. Спасибо огромное. Но вообще, подытоживая наш эфир, хотелось бы сказать, что иногда ведь улыбка и доброе слово доктора лучше всех лекарств. А потому хотелось бы пожелать вам прежде всего здоровья, потому что именно от вашей улыбки, от ваших счастливых лиц зависит здоровье нашей республики, жителей нашей большой страны. Спасибо огромное, дорогие друзья. Это был вечерний телецентр. Оставайтесь на БСТ.